кота и для собаки на корм. Угу. Вообще-то они тут разъехаться не могут, что ли? Похоже, не могут разъехаться. Мало места. Видишь, ругаются. Отъехали бы, действительно пропустили бы экскаватор. Нифига тут. Нифига себе. Да ну нафиг, да ладно. Ни хрена себе. Пацаны! Вам что заняться не... Я снимаю! Пацаны, успокойтесь! Во, пацан! Привет, чуваки! Ну вы попали! Вот это сил дает! Это пиздец! Давай!